Говорят, что за мужчиной, как за каменной стеной. Смотрю я на нынешних мужчин. Сплошной гипсокартон. А как мужики сейчас любят драму, чтобы он бежал. Волосы такие назад, а баба за ним в слезах. «Я без тебя не могу. Прости, я сама овца. Мы еще можем все спасти». А он такой: «Еще люблю, но уж ничего не изменить. Я одинокий волк».